Здравствуйте, компания Прогресс Авто. Сегодня у нас наконец-то наш закадровый голос, то есть я, перебрался в кадр. Мы купили петлички, поздравьте нас с этим. И сегодня мы сможем прям руками показывать, как что с тракторами, запускать их и показывать от третьего лица, скажем так, как это все выглядит. Давайте запустим, выкатим и, соответственно, все по нему покажем. Вот так запускается. Трактор холодненький, сейчас покажем все, что он действительно не прогрет. Реверс, весь функционал, все это у нас здесь. Поэтому отъезжаем на сухое место, весна началась, и сейчас расскажем о состоянии. Итак, трактор GL21 Kubota, трехцилиндровый двигатель здесь у нас, полный привод, реверс, все гидрорегулировки, все это здесь присутствует. Оператор наш тонет потихоньку. Начнем, как обычно, шины. Износ здесь у нас совсем небольшой. Растрескивания совсем небольшие прям есть. Но я думаю, что их даже не видно будет, наверное, на камере. По передним шинам, по задним то же самое абсолютно. Никаких проблем. Износ прямо-таки хороший. То есть остатка очень много. В сравнении даже банально с остальными. Трехточное навесное устройство. Быстросъем, гидрорегулировки горизонтального наклона, все здесь у нас есть. Фреза также умеет, естественно, сама все выравнивать автоматически. Цилиндр, сейчас видно, что сухой, никаких подтеков. Фреза 1,40 м, куботовская РЛ. Ножи, давайте посмотрим. Наконец-то можем их покрутить. Посмотрите, какие болты, все новое, ничего не ржавое абсолютно. То есть это прямо то, что нужно. Ножи также в состоянии около новых. Понятно, что есть небольшой износ, но тем не менее, я думаю, что этих ножей хватит еще очень надолго. Именно работы. Пойдемте по второй стороне, покажем небольшие косячки у нас по лакокраске. Опять же, к вопросу о том, что краска родная. Я думаю, что видно, здесь у нас царапины небольшие. Вот это все есть, как бы, но это заполировано, соответственно, этого особо не видно. Но тем не менее, краска родная, отсюда, собственно, поэтому и показываем. Вот здесь потертости. Это все не окрашенное. Покажем двигатель. Трехцилиндровый двигатель, 1,4 объем, дизель, естественно, механический ТНВД. Сейчас дам послушать, как это работает. Думаю, прекрасно понятно, что ровненько, чисто, без лишних призвуков каких-то. Вся подкапотка также у нас в родной краске. Соответственно, здесь никаких вопросов. Надеваем щиточек. Все надевается, все защелкивается прекрасно, поэтому никаких проблем. Зеркальце на месте. По функциям у нас в кабине сразу покажем. Наш пульт, естественно, Monromatic, который куботовский. Все настроечки по авторегулировке горизонта. Сейчас стоит, кстати, в авторежиме, то есть мы можем принудительно над ней чуть-чуть поиздеваться, соответственно, поднять, например, и она автоматически будет это все выравнивать сама. Так сказать, испытывание авторежима. Можно даже приопустить чуть-чуть. Эти по мере опускания она сама стояла. Вот, опять же, хлоп. Все это она, естественно, делает. И если еще раз ее опустить, например, загнуть, она не в горизонте сейчас, выровняется сама в горизонт. Все датчики подключены, все работает. По остальным функциям, да, хотелось бы показать, что здесь у нас есть рычажок автоматического поднятия. Остальные функции. Естественно, у нас здесь есть реверс. С левой стороны он реализован. Сейчас подойдет. Наш оператор все покажет. Реверс. Вперед-назад все передачи. 4 передачи основной коробки переключения передач, плюс раздатка вот в таких положениях. Соответственно, у нас здесь 4 положения раздатки, 4 передачи, 16 вперед, 16 назад получается. Смотрим, вал отбора мощности, 4 передачи вперед, 1 передача назад, то есть можете запустить его в обратную сторону, например, что-нибудь размотать, если намоталось. Естественно, есть переключатель полного привода плюс быстрого разворота, соответственно, можно на пониженном ряду передач включить быстрый разворот, трактор будет крутиться вокруг своей оси, очень удобно для разворотов в тесных пространствах. Наработка у нас здесь 773 моточаса. Смотрим на работу тахометра, кстати.
Очень ровно, очень плавно он набирает обороты, прям хорошо двигатель работает у нас здесь, износ минимальный. Давайте посмотрим, как включаются передачи, как все это функционирует. Кстати, гидроусилитель стоит у нас сейчас трактор на сухом асфальте практически. Все легко крутится одной рукой, без каких-либо проблем. Передачи, первая, вторая, третья, четвертая, все так же без перевыжимов, даже сцепления, все включается без проблем. Раздатка. Раздатка сейчас, к сожалению, наверное, не будет переключаться, потому что нужно чуть-чуть просто проехать вперед, и тогда все будет отлично. Вот она, соответственно, пониженная, повышенная, и здесь пониженная, и повышенная обратно. Что еще есть из того, что можно проверить? Так вот, собственно, что из того, что здесь можно проверить, еще есть? Прошу прощения за прерыв небольшой. Естественно, можно проверить фрезу. Сейчас чуть-чуть приопустим, чтобы у нас кардан не заламывался. Повал отбора мощности. Все включается очень легко. Сейчас включим одну из быстрых передач, дабы можно было понять, что никаких посторонних звуков не присутствует при работе фрезы. Естественно, есть задняя, которая также легко включается. И фреза у нас спокойненько крутится в обратную сторону. Вот, собственно, такой тракторец. Kubota GL21, напомню. 3 цилиндра у нас здесь. Хорошая мощность и очень удобный в эксплуатации трактор с быстрым разворотом и реверсом. Соответственно, то, что мы имеем здесь, это, наверное, одни из последних тракторов пока что в призначенной ситуации на ДВ, которые мы можем вам предложить. Поэтому спешите, торопитесь. Надеемся, что, конечно же, ничего не изменится, но мало ли что. Поэтому будем вас ждать в компании Прогресс Авто. Всего доброго!